Вы только посмотрите, сколько веток ветер сломал. Сейчас покажу, что у нас тут под балконом творится. Вон, смотрите. О, сколько сейчас поменьше сделаю. Вон, сколько веток. Вот здесь, кстати, у нас тут шифер валяется. Видимо, с крыши. Вон туда, вон дальше. Там вот за деревом не видно, за веткой. Тоже очень много веток. Ветер повалил. Вон, вот это все наше. Ни с того ни с сего ветер начался, и вот ветки валяются.